Ну, то есть всех хоть раз были да поэтому буквально 10-15 минут хотелось бы поговорить о том каким бы мы хотели видеть персонал каким бы мы хотели видеть бармена официанта и зачем вообще эти люди ну, нужны на своих рабочих местах зачастую сталкиваюсь с тем это а что там учиться надо там делу официанта там подал принес там рассчитал там получил там, не получил чаевые, и после этого на этом все заканчивается. На самом деле нет, мы психологи человеческих душ, и люди помимо того, чтобы приходили, ну, помимо того, что приходят в заведения за едой, ну, напитки и наедки, они продаются в каждом кафе, а сервис на самом деле не везде. Поэтому очень многое зависит от того, кто нас встречает в тех или иных заведениях. Ну и наверняка были у вас такие случаи, когда вы пришли в заведение, и к вам ну, сразу отнеслись должным образом. Да? Ну, молодежь первая. Да? как бы откуда у них могут быть деньги. Ну, молодость это такой недостаток, который очень быстро проходит, поверьте мне. Вот, и через время вы станете взрослыми, станете сами зарабатывать, сами станете воспитывать и дарить людям настроение. Так вот, о чем идет речь? Приходит к вам полностью. Ну, гость, я хотел, чтобы вы сейчас почувствовали себя как и гостем, и продавцом одновременно, да, барменом или официантом. Вот, если не самый сложный заказ, какой-то там кофе или чай, и у персонала даже лицо меняет, а да, кофе и чай, и все, там, там, пришли сюда, да, там, менять только пепельницы после них. Ну, сейчас хорошо не курят, так пепельницы менять не надо, да. Если вы придете и скажете, там, да, там, а ну, там, аттрактивная душонка, организуй мне праздник, вывалите там гривен 50, и скажите, а ну, там, красавчик, преврати мне это в пиво, да. Понятно, что вокруг, вас будут сойтиться. Поэтому мы говорим о том, что бармен, это человек, который формирует атмосферу в заведении и создать атмосферу радушного хозяина, который относится к посетителям не как к клиентам, а как к гостям. К вам приходят гости домой, куда вы их ведете? Домой. Ну домой, ну зашли уже в дверь, позвонили. В гостиную, ну, ну, потом накрываем, убираем после них каждый раз. Чаще всего куда? Ну, если это ежедневные, да, Конечно же, на кухню, там, ага, там родители в пять приходят, так, дверь закрыли, успеем сейчас еще покурить, еще проветриться там, если балкона нету, вот, а потом еще, знаете, у нас, я знаю, как сейчас в нашем детстве было еще, знали, где стоит трехлитровая банка, ее раз там откатал, отлил туда чуть-чуть, водички кипяченой добавил, закатал на место и все. И запхнул дальше такой. И все. И проходит какое-то время, еще раз банкой воспользовался. А прошло какое-то время, родители достают эту банку, открывают, говорят, что-то такое не то. Вроде закатывали нормальный продукт, наверное, испортилось. Вы это тоже будете знать. И порчу там спиртных напитков, много другого. Вот. Так вот, о чем идет речь? Вы приходите в заведение, какие вы обычно слышите фразы? Здравствуйте, это отлично, если с нами поздоровались, это уже хорошо. Да, что вы желаете там, или что вас интересует, и что вам помочь. Но ну, что вы будете заказывать, еще для этого надо как-то меню, там, ознакомиться с ассортиментом. То есть обычные банальные фразы, которые ну, на самом деле они не искренне, да. Ну, что можно желать там? Ну, любви, выпивки и рок-н-ролл. И чтобы музыка потом красиво играла, да. Там. А чем вам помочь, ну, помочь лучше деньгами, конечно. Или, или когда говорят, я вас слушаю, да. А что меня слушать? Я петь сегодня не буду. Меня слушать не надо. То есть от того, насколько искренне вас встречает персонал, зависит дальнейший контакт, который у вас сложится, как у работника ну, с гостем заведения. И насколько он сможет потом потратиться, то есть насколько он может потом раскошелиться. Поэтому такие моменты, как приветливость, доброжелательность, дать возможность человеку осмотреться. Наверняка вы были в бутиках, там и в салонах, там где продают там, телефоны, там, добрый день, что вас интересует, чем вам помочь, там, ну, то есть такая неискренняя улыбка, и вы все-таки, раз, вы же не будете объяснять там тому же самому, что я там не собираюсь ничего продавцу ничего покупать, а пришел просто прицениться и присмотреться, может подарок присмотреть, а может там какую-то мелочевку или вещицу, поэтому очень важно создать атмосферу радушия и гостеприимства, да? поздороваться, безусловно, там добрый день, да, там, меня зовут, там, например, там Владимир, там, да, как делать грамотный продавец ну, в грамотном магазине. Там. Я работаю там продавцом-консультантом. Если вам понадобится моя консультация, я нахожусь там возле административного стенда. И тут же отвалил. То есть он не навязчивый, он не назойливый и не лезет к вам в душу. Да? Вот. И как только вы, как покупатель, начинаете искать его взгляд, он тут же как тут подошел и начинает предлагать свои профессиональные консультации. То же самое происходит и в заведении. Создать атмосферу радушия, поздороваться, предложить выбрать лучшее место, ну, столик или местечко в заведении. Обычно такой-то уголочек комфортный, который ну, не на самом проходном месте. Вот. Обычно э, предложить меню, и не так как у нас, знаете, официант приходит, там, э, швырнул меню, там вы тут -то точно знаете, что вам надо, либо бокал э, пива нельзя говорить, да, безалкогольного. без алкогольного бокал без <с> пива, либо сок, но обычно у нас аудитория чуть-чуть постарше. Вот. Либо сок, либо какой-то напиток, либо может какие-то закуски, которые вы точно знаете. А вас при этом официант ну, даже не считает нужным предложить вам что-то либо на аперитивчик, либо сразу у вас принять заказ, либо что-то посоветовать или порекомендовать из ну, кухни, из меню вашего заведения. Вот. Поэтому ну, предложить помощь в виде выбора. То есть, э, могу я вам посоветовать что-то из нашей кухни? Вот. Или могу я предложить что-нибудь на аперитивчик, то есть напитки, которые обычно подаются там до еды. Они не обязательно должны быть алкогольными, можно сделать замечательные безалкогольные коктейли, и эти напитки могут быть безалкогольными. Вот. Принимают у вас заказ, предупреждают о времени выполнения заказа, ну и стараются его, конечно же, э, соблюдать. Ну, вам ближе такие моменты, как все-таки технология приготовления пищи, да? Кто мне скажет, время приготовления э, порционного мясного блюда, сколько по времени? Сколько? 15-20 минут. Ну, обычно на практике есть повара, которые это могут сделать быстрее, если у них есть уже готовые полуфабрикаты. А есть такие, которые, ну, начинаются конфликтные ситуации изначально между персоналом, ну, кухней и залом, например, когда повар не может быстрее приготовить по каким-то там либо причинам. Да? Ну, например, такой заказ, там, мясо, рыба и... Например, курица. Все прекрасно понимают, что дольше всего готовится какой продукт? Мясо, конечно же, быстрее всего. Ну, скорее всего, в зависимости от способов тепловой обработки, это может быть рыба или курица. Поэтому грамотный повар поставит вначале готовиться мясное блюдо, а потом приступит там к рыбному и к куриному, и выдаст это все одновременно. Сейчас у нас очень часто такие появились заведения суши на каждом углу, да, фактически, там, суши студия, суши, там, рестораны демократические, там, японской кухни, и достаточно сложное блюдо приготовления, которое нельзя приготовить заранее. Некоторые блюда готовятся до э, часу, вот, и, как правило, это в вечернее время, там, пятница, когда люди после работы заходят в заведение и одновременно ну, порядка там, полная посадка, там, две трети столиков заняты. Эти сушисты, понятно, что они имеют определенный профессиональный навык, но они физически не могут приготовить быстрее. И начинаются конфликтные ситуации в заведении, когда гости просто-напросто, ну, уже выходят из терпения. Наша задача сгладить такие моменты, там, предложить какой-то комплимент, это, ну, небольшая закуска или напиточек, который, ну, от заведения, то есть, да, ну, как бесплатный. Правильно уметь объяснить гостям, что, ну, особо... Требует особого времени приготовления той или иной блюда и это занимает, ну, определенный промежуток времени, который, ну, мы вам предлагаем там скрасить, например, там чашечкой кофе там или каким-то лимонадиком недорогим, потому что, ну, на самом деле эти вещи готовятся ну сразу под заказ и достаточно долго. В работе есть определенные правила и требования, которые предъявляются к персоналу. Вот, ну, чаще всего все-таки это живая работа, это жизнь все смеются, у всех что-то было, но, знаете, как приключения были, но рассказать стыдно, да? некоторые напитки говорят, неизменно один и тот же напиток, а последствия постоянно разные, да? Там, либо, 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 там, в следующий раз рассчитались. Вот. Ну и помните, что бармен и официант, это в первую очередь, помимо того, что это психолог, это еще и артист. Ну, расскажу вам один такой случай, чтобы долго не утомлять во времена там иванов, а заведения. Ну и бармен делает коктейль этот и э, переливает уже в коктейльную рюмку, но неосторожно цепляет бокал, бокал переворачивается на девицу на это вечернее платье. Вот и понятно, что э, Новый русский пока Нозель такой у него так называются. Вот бармен, быстренько у него пролетело все, что у него было в этой жизни, чего не было, понял, что дни его сочтены. Какие-то фразы, что я там тебе куплю новое, там, или я тебя постираю, ну, они просто-напросто неуместны. Что вы бы вы сделали в такой ситуации? На вас на 20 тысяч материальной ответственности. Бросили все продукты в холодильник и убежали с кухни. Да? Но у вас там стойки на 20 тысяч гривен, вы за нее отвечаете, вы продаете там, вы на процентах работаете. Чем больше продаете, больше заработаете. Лимонадик от заведения. Лимонадик от заведения. Ну нормально, там платят там за десяточку. Да. Вот. Ну, э, что сделал бармен? Он тоже эти все ситуации просчитал, но понял, что ни одной из них не может. Он посмотрел все, что там осталось в шейкере, понял, что дни его, ну, судьба его уже решена, и берет и выливает остачу а себе на голову. Ну, это доли секунд, да? Вот. Э, э, девица пыталась что-то возмущаться, ее спутник такой, да, слышь, говорит, сейчас поедем переодеться, говорю, смотри, что черт вытворяет. Там. Ай, молодец, там, давай там знакомиться, там, угощать, там, там, ну, сейчас поедем переодеться, смотри, что парень делает. Ну, естественно, они подружились, и приходя в заведение, он с порога подумал, вот это вот тот парень, про который я рассказывал. Ну, Понятно, что не обязательно выливать на голову. Ну, а на самом деле, вот как бы вы хотели? Ну, представьте, вот, так вот вас там случайно облили в заведение, Что бы вы сделали? Что вы дальше будете делать с этими вещами? Продолжать дальше квасить от заведения. Мне бутылку водки там, например, да, и соленых огурчиков. Но если вы выпаскали вещи, куда вы с ними дальше идете? Раздеваться. Что? Раздеваться, стриптиз, согласен. Конечно, стирать, где стирать? Конечно же домой, то есть, да на такси домой, а может быть, даже если вещь такая, на которая требует не стирки, а может быть, химчистки. Самое главное было, ну, вежливо извиниться, например, искренне извиниться и сказать, что, ну, так произошло случайно совершенно, и предложить человеку там какие-то салфеточки, чтобы быстренько, ну, устранить, где санитарная комната, санузел, вот, предложить там, я готов там оплатить такси, ну, и чек химчистки, которые вы отдаете предпочтение. Это, ну, в 90% человек, видя вашу искренность, он просто-напросто, ну, он... Не станет с возвращением, не понимает, что такое могло произойти и с кем угодно. У нас в детстве, ну, когда я учился в технике, нам очень повезло. Мы работали на практике в Крыму. Ресторан Солнышко в Олучше. Сейчас там находится самое злачное место, называется Пещера, самое известное лучинское заведение. Ну и такая ситуация была. Очень много интересных моментов было в работе. Официант переворачивает на посетителя заказ салатик, вот, и при этом ну, официант не совсем трезвый еще был, для топлива чуть-чуть, и берет, и ручничком начинается статки этого салата смахивать с посетителя. Ну, ему казалось, что он их смахивает, а на самом деле он его просто-напросто хлыстал. Вот, а при этом администратора, выходит, тетя Валя такая мощненькая, вот, и... А -а Посетитель возмущенный такой, у вас там пьяный официант, он на него посмотрит говорит, где же тебе в сезон трезвого вот тут. Хорошо, что вообще хоть какой-то есть. На самом деле, ребята, работа очень интересная, не буду вас сильно утомлять. Вашему вниманию одни из, один из видов того, как может выглядеть работа бармена. Стиль работы называется флэринг, в переводе с английского означает вращающийся, крутящийся, когда бармен использует в ходе своей работы элементы жангляжа ну, в конечном результате должен получиться напиток. В данном случае это будет безалкогольный напиток. Вот, если можем... Давай, давай! давай. Поддержим, не падают бутылки у того, кто не. смотреть какие-то реалити-шоу или сериалы. Но некоторые сейчас, ну, достаточно интересная вот кухня, да, по-моему, один из самых интересных, там, где судьба. Вот. Ну, а наша работа сопряжена со всевозможными фокусами и трюками. Как говорили раньше, это понятно. У нас когда спрашивают, как вы не что снимаете, мы снимаем если будет интересно, заходить. У нас есть магазинчик специализированный на кооперативной. Мы оставим брошюрки, буклетики. Не за алкоголем, а просто пообщаться. Есть инструмент, есть инвентарь, есть масса сиропов, наполнителей. Мы, я думаю, на следующей встрече научим вас готовить какие-то безалкогольные интересные коктейли там на практических занятиях. Ну, сделаем, да, вам такую презентацию. Вот всем большое спасибо за волосы. принять участие и преподавателю, у них опыта побольше, я думаю. Так вот, ребята, не в торговые марки. А в напитке, ну, в чистом виде, ну, например, там, и солнце ярче светится, и веселее аж, когда в желудке плещется, то 2. формула, 2. да, все 2 два аж, пять аж, это ваша формула, да. 5. Так вот, смотрите, условия такие, поднятая рука, и потом называем это. Итак, у нас первый напиток, это спирт. Мы говорим о тех напитках, которые продаются у нас, ну, э, на территории Украины. Ваш? Водка. Водка. напиток, наименование которого на всех языках звучит одинаково. Ликер. Ликер э, что может называться ликером? Не, подожди. Хорошо, дальше. вот великий коньяк. Джин, джинэврал в переводе с голландского означает можжевельник. Дальше. Виски, виски, в переводе с кельтского словосочетания означает вода жизни. из 19. Первая девушка. Текила. Ребята, этот коктейль получит тот, кто мне скажет, почему текила называется текилой. Не кактус, это один из первых ошибок. Вы давайте маленький эффект. Что мне сказать? Почему текила именно так называется? Откуда так надо знать, что надо знать, что вы собираетесь пить, а не буду говорить, что вы пьете, что вы собираетесь пить, когда подрастете. Ну, э, э, в честь древней народности индейцев, такая как майя, ацтеки, э, была древняя такая народность мексиканских индейцев. И одноименная река в окрестностях которой был построен завод по производству дистиллята, действительно, из не кактуса, а голубой агавы. Дальше. Сейчас извините. Здание. Текила, потому что это национальный напиток, который был назван в честь народности э, древней народности индейцев. одноименная река и город Текила, там, где был построен первый завод по промышленному производству текстиля из голубой агавы, как то растение семейства лилий. Да, так говори. Вино, ну, согласен. Давайте сюда все вино и крепленное и Абсент, конечно же, один из самых легендарных спиртных напитков. Обычно процентов 70, не менее, содержание спирта. И любопытно будет знать, что абсент всегда был... Я попробую. Mm -hmm. <с finishes> всегда был связан с именами богемы, великих художников и писателей. Mm -hmm. Пиво свидетельство того, что Бог есть, <сп chip> думает о нас и хочет, чтобы нам было хорошо. <Rule> Самбука. А кто знает, почему самбука так называют? Кто хотя бы раз ну, пробовал самбука? Ну, я не пробовал. У меня когда-то ребенок сказал, когда разбилась бутылка, так после выступления, говорит, это сладкая водичка самбука. Но это было в пионерском лагере. Она там, много. В 12 не было, она заинтересовалась, освоила несколько трюков, и на конкурсе талантов она выступала с Жанеляжом. А бутылка была стеклянная из-под самбука. Она разбилась, она говорит, это сладкая водичка самбука. Самбука итальянский напиток, Самбуканера ягоды бузины черные. Помимо этого, там, конечно же, есть и так, да, ну у нас там есть явный медовуха, <laughs> кажи, у вас, скажи, батька, у вас, скажи, батька варилку варит, не, кажи, вино у нас сыру пьет. Ну сейчас появились и медовуха, и хреновуха, ну хорошо, э, настоечки. А пиноколада это что? Коктейль, на основе рома, в переводе означает у нас, но мы говорим о напитках, а не в коктейлях и торговых массах. Шампанское, а что может называться шампанским? изготовленное на определенной территории из определенных сортов винограда методом вторичного брожения до следующего э, сбраживания в бутылках и вытяжках потом еще не менее трех лет следующий самогон незакрашенный аромат родины согласен еще саке а что по своей сути является саке? Это одна из первых ошибок. На самом деле в САКе всего 17, я прошу прощения, 15% содержания спирта это рисовое вино, прошедшее процессы по стерилизации. Но о -о, есть и рисовая водка, которая называется шачу или сякю. Но нам на выговаривании. Поэтому одна из ошибок насчет саке, то что это рисовое, на самом деле это рисовое вино. Ну, еще принято его пить подогретом. Мартиня. Мартиня. Что такое мартиня? Это вермута. Вермут мы отнесли к крепленным ароматизированным винам. Мы все вино закрыли одной темой. Вино и все. Потому что можно долго. Можно крепленным. Нет, подождите, еще. Виски уже было у нас. Ром, сакарум, в переводе, одна из версий, почему ром называется ром, сакарум, сакарум сахарный тростник, а вторая, одна из версий, трамбальон, это потасовка на корабле, которая всегда, ну, сопровождалась, то, что на трезвую голову будет устраивать потасовку. Пираты слегка разогревались и потом устраивали потасовочку. Бренди, брэйн вайр, жженое вино. На самом деле, на заре создания коньяка, люди научились, пришло искусство дистилляции, научились дистиллировать напитки. И одна из версий, город коньяк, он находится на реке Шаранте, это Франция, активная торговая артерия. И чтобы снизить акцизные сборы и улучшить транспортировку, чтобы больше помещалось и вино в дороге портилось, виноделы придумали сжечь вино. То есть они дистиллировали вино, разливали по дубовым бочкам, транспортировали, тогда голландцы, фламандцы имели сильный торговый флот, разливали у себя, потом привозили к себе, разбавляли водичкой, и мы считали, что они восстанавливают напиток примерно такого же качества. И так на некоторое время э, дистиллированное вино, брейнвайн, жженое вино, оказалось в дубовой бочке, потеряло крепость и приобрело уникальные качества. Стало мягче, меньше спирта и стали употреблять. Надо помнить, что каждый бренди, в каждый коньяк это бренди. Это жженое виноградное вино. Но не каждый коньяк это бренди, потому что коньяк это чисто географическое наименование. Мы же в Европу собираемся. Кто не собирается в Европу? Поднимите руку. Фамилии, список, там, гуганатик. Все-все-все в Европе собираются. Да. Скажем так, если бы наши производители писали, ну это уже чистая торговля, да? Если бы наши производители писали латинскими буквами «Когнат» или «Шампань», то, возможно, были бы судовые санкции. Некоторые торговые марки наши допускают такое написание, но не заявляют о том, что они используют молодые коньячные спирты, которые покупают во Франции. Поехали дальше. У нас есть лидер один, это точно. Давай. Какой? Ну, называйте. Ну, это хорошо, что вы их не знаете. Но мы в любом случае, да. З адміністрації цієї школи про наше подальше співробітництво у вигляді, наприклад, гуртків. Але ви самі розумієте, що ці гуртки передбачають вартовні, дуже вартісні да? компоненти, і тому при вашому бажанні можлива подальша наша співпраця. Подеваю, что вам будет интересно. А так, у нас есть активные преподаватели, которые все-таки еще там... <свят> у нас еще здесь группа. Ребята, на самом деле я еще расскажу, как это делать. Теле напитки. Я к чему веду? До свидания.